Если вы не знаете, чем украсить теневые цветники или влажные участки с высоким залеганием грунтовых вод, обратите внимание на такой неприхотливый многолетник, как хелона. Это растение способно приспосабливаться к разным неблагоприятным условиям и тенистым местам. Очень неприхотливое, зимостойкое и никакого особого ухода не требует. Природный ареал этого растения – Северная Америка. Например, в Канаде его можно встретить произрастающим на влажных лугах и в смешанных лесах. Для садов средней полосы хелоны пока еще редкость, хотя выращивать ее проще простого. Если вы ищете многолетники для теневых клумб, влажных и прибрежных зон, например, у водоема, посадите это неприхотливое растение. Тем более, что зимует оно без проблем, даже в регионах с суровым климатом. Хелона сможет расти на территориях, расположенных с 4 по 8 климатические зоны. В декоративном садоводстве данный многолетник ценится за простоту в уходе и продолжительное цветение. Оригинальные розово-сиреневые, красноватые или белые соцветия раскрываются в августе и продолжают цвести до прихода устойчивых морозов. Хелона привлекательна не только в период цветения. Ее плотная листва, насыщенно-зеленого цвета, украсит в саду любой тенистый или влажный уголок. Этот травянистый многолетник очень любит сырые участки, сможет прижиться в местах с высоким залеганием грунтовых вод, а также непосредственно у водоемов. Хелона станет расти и на солнечном расположении при условии своевременного полива. Если на вашем участке есть сырые места или садовый водоем, то это неприхотливое растение точно для вас. Хелона будет красиво смотреться, посаженной возле искусственного пруда или в тени у забора. Ее можно использовать для оформления прибрежных зон, притененных мест в саду, под кронами высоких деревьев и во влажных цветниках природного стиля. Она хорошо разрастается, со временем образуя пышные заросли из прямых стеблей и плотной глянцевой листвы диаметром 6-8 см. Кустики высотой около 40-80 см, в зависимости от сорта. Цветочки, собранные в небольшие колосовидные соцветия, в длину составляют до 3 см. Они очень красиво контрастируют на фоне темно-зеленой кроны. Первые цветки раскрываются в нижней части колоса. Дальше цветение постепенно перемещается вверх. Заросли цветущей хелоны источают приятный аромат, который привлекает в сад разных бабочек. К тому же ее яркие соцветия на высоких стеблях часто используют флористы для составления букетов. Они сохраняют свою привлекательность не менее недели. Хелона не требовательна к условиям выращивания и почвам. Она станет расти даже на глинистых грунтах, хотя предпочитает более питательный, рыхлый и слабокислый состав. Единственное, что стоит знать, это растение не терпит длительной засухи. Однако даже сильно увядшие листья после полива быстро восстанавливаются. Кустики будут также хорошо развиваться и цвести на солнечных клумбах, если вы станете их своевременно поливать. Кстати, из красивых сортов стоит отметить хелоны розовый фламинго. Эти растения отличаются не только более крупными эффектными цветками розовой окраски, но и выносливостью к временной засухе. Из белоцветковых стоит отметить декоративный сорт с ароматными соцветиями альба. Очень красивая хелона сорта Hot Lips. От прочих она отличается своей крупной глянцевой листвой, насыщенно-розовыми соцветиями и красноватыми стеблями. Преимущество хелоны в ее неприхотливости, хорошем развитии и декоративном виде в течение всего сезона. Ее соцветия выдерживают небольшие кратковременные заморозки, что продлевает цветение до глубокой осени. Плюсы хелоны в том, что она цветет в то время, когда сад уже готовится к отдыху. К тому же она редко поражается болезнями и вредителями. Ее живописные заросли с красивой сочной листвой будут украшать ваш сад до самых стойких осенних холодов. Посадками хелоны можно не только красиво задекорировать разные участки, но и избавиться от прополки сорной травы. Под плотными зарослями этого многолетника сорнякам уже будет не место. Хелона составит удачную компанию крупнолистным гортензиям, хостам, баданам, астильбам, лобазнику, клопогону и прочим культурам, предпочитающим легкую и даже более плотную тень. С помощью хелоны можно красиво заполнить пустующие участки в тенистом саду, например, под кронами деревьев или у изгородей. Ее зелень и сиреневые соцветия создадут приятный фон для более низких растений. За свой необычный вид ярких соцветий
Хеллоны часто называют розовый фламинго и многолетний львиный зев. И действительно, если присмотреться, то по строению соцветия львиного зева и хеллона чем-то похожи. Из-за того, что цветки никогда не раскрываются полностью, а остаются в полураскрытом виде, их часто сравнивают с разными животными. Например, в народе их называют черепашьей головой, змееголовом и головой трески. Хотя само название этого многолетника связано с древнегреческой богиней Хеллона. Это растение легко вырастить посевом семян в открытый грунт, хотя такие сеянцы зацветут только на второй год. Хеллоны также выращивают рассадным путем. Посевы проводят в конце марта. Стоит отметить, что ее семена дают дружные всходы, и рассады, кроме хорошего освещения и полива, никакого особого ухода не требуют. К тому же такие растения зацветут уже в первый год. Хотя гораздо проще данный многолетник размножить делением корневища, тем более, что каждые 5 лет заросли хеллоны необходимо прореживать и омолаживать. Это необходимо для поддержания высокой декоративности растения. Разросшиеся кустики выкапывают весной и разделяют на деленки с корнями. При посадке отделенные растения лучше мульчировать. Так вам не придется их постоянно поливать, так как слой мульчи будет удерживать влагу в почве. Хеллоны также хорошо черенкуются. Попробуйте приобрести и размножить этот неприхотливый многолетник, и вы будете приятно удивлены его стойкой красотой и неприхотливостью. С помощью хеллоны вы добавите в свой сад яркие живописные краски крупных розовых цветов и изумрудной листвы. Это малоуходное растение украсит теневые цветники и будет радовать вас своим ароматным цветением до прихода устойчивых морозов. А если это видео было для вас хоть немного полезным, не забудьте, пожалуйста, поставить лайк, и до новых встреч в нашем добром саду.